называется «Принц. Глубокая вода». Когда Росинка проснулась в следующий раз, было уже светло. Море из черного превратилось в синее, и все же принцесса считала, что оно сильно отличается от того, что она видела на картине. Покров ночи больше не скрывал безбрежности морского простора. Под утренним солнцем ничто не нарушало пустоты водной поверхности. Впрочем, как думалось принцессе, море было пусто не из-за рыб-обжор. Оно было пусто потому, что по нему не плыла она, Росинка. Это как с ее дворцовыми покоями. Те тоже стояли пустыми в ожидании своей хозяйки. Желание, о котором девушка говорила капитану ночью, стало еще настойчивее. Принцесса вообразила белый парус посреди волн, а под ним себя. Ветер уносил ее корабль вдаль. Теперь зонтик крутила тетушка Дорадо. Капитан позвал спутниц с кромки берега. Когда дамы подошли, он указал на океан. «Смотрите, вон могильный остров». Однако внимание принцессы привлек не сам остров, а великан, стоящий на нем. Несомненно, это был принц Голубая вода. Он возвышался, словно одинокая гора. От солнца кожа его стала бронзовой, мышцы под ней выпирали, словно валуны. Волосы, которые трепал ветер, были подобны кронам деревьев на макушке горы. Великан походил лицом на принца ледяного песка, но в его чертах не было мрачности и замкнутости. Скорее, взгляд и весь вид его внушал зрителю ощущение, что он открыт, как море. Солнце взошло еще не полностью, но голова великана уже купалась в золотом свете, будто объятая огнем. Огромной ладонью он прикрыл глаза, как козырьком. На мгновение принцессе показалось, что их взгляды встретились, и она принялась кричать: «Братец, я Росинка, твоя младшая сестра! Я твоя малышка-сестренка, братец! Мы здесь!» Великан, похоже, не услышал ее. Взгляд его скользнул мимо путников и двинулся дальше. Затем он убрал от глаз руку, тряхнул головой и повернулся в другую сторону. «Почему он не обращает на нас внимания?» – спросила встревоженная принцесса. «Да кто заметит 3 муравьев где-то вдали?» Капитан повернулся к тетушке Дороде. «Видишь, я говорил, принц Глубокая вода, он великан. Когда я держала его на руках, он был крошкой. Как он умудрился так вымахать? Но это даже хорошо, что он великан. Никто не может его остановить. Он накажет злодеев и заберет у них портрет принцессы. Но сначала надо, чтобы он узнал о случившемся», — возразил далекий парус. «Нужно перебраться на остров», — воскликнула принцесса, хватая капитана за руку. «Мы должны туда попасть, но мы не можем. За все эти годы ни у кого не получилось доплыть до могильного острова, и никому не удалось оттуда перебраться сюда. Но ведь должен же быть какой-то способ». Слезы брызнули из глаз принцессы. «Мы ведь приехали за принцем. Ты должен знать, как туда добраться». Далекий парус беспомощно смотрел на плачущую принцессу. «Я и в самом деле не знаю. Мы правильно поступили, приехав сюда. Вам необходимо было сбежать из дворца. Там вас ждала смерть. Но я с самого начала отдавал себе отчет, что мы не сможем попасть на могильный остров. Разве что послать принцу весть с почтовым голубем? Отличная мысль, пойдемте раздобудем почтового голубя. Да что проку, даже если принц и получит от нас весточку, ему все равно не добраться сюда. Может, он и гигант, но его рыбы-обжоры сгложат живьем, стоит ему только сунуться в море. Давайте-ка сначала позавтракаем, а потом решим, как быть. Пойду приготовлю что-нибудь». «О нет!» – вскричала вдруг тетушка Дорода. «Моя лохань!» Был прилив, и волны слезнули с песка в бодейку для умывания. Ее уже отнесло от берега, она перевернулась, и мыльная вода вылилась. Участок моря вскипел белой пеной. Беглецы на берегу увидели рыб-обжор, их плавники рассекали волны, словно ножи. Пара секунд, и от лохани останутся только щепки. Но тут начало твориться нечто непонятное. Стоило только рыбакам коснуться пены, как они останавливались и всплывали на поверхность. Неистовые обжоры, казалось, потеряли всякий интерес к добыче, стали вялыми и безвольными. Они медленно проводили хвостами туда-сюда, но не для того, чтобы двигаться вперед, а так, от истомы.
Некоторые даже решили поплавать брюхом вверх. Путников как громом поразило. Они молча следили за рыбами. Затем принцесса произнесла: «Я, кажется, знаю, что они чувствуют. В этой пене расслабляешься настолько, что становишься как будто бескостным. Им не хочется двигаться». Да, мыло и вправду дивное, тетушка Дорода вздохнула. Жаль, у нас только 2 кусочка. Это мыло и в этом городе стоит баснословных денег, сказал капитан Далекий Парус. Знаете, как его делают? В тех краях растет волшебный лес, а в нем тысячелетние мыльные деревья, очень-очень-очень высокие. Обычно это деревья как деревья. Ничего особенного, но стоит только подуть сильному ветру, как они начинают пускать мыльные пузыри. Чем сильнее ветер, тем больше пузырей. Из них-то и делают мыло. Но собрать пузыри задачка не из легких. Они летят с огромной скоростью и к тому же почти прозрачны, потому что чрезвычайно их трудно увидеть. Чтобы их разглядеть, надо двигаться очень быстро, так, чтобы казалось, будто пузыри стоят на месте. Это возможно только если скакать на самых резвых лошадях особой породы. А их в этом городе не осталось больше десятка. Как только деревья начинают исторгать пузыри, мыловары вскакивают на лошадей и несутся вслед за ветром, собирая пузыри с очком из тончайшей марли. Пузыри бывают разного размера, но даже самые большие, попав в сачок, лопаются, становятся крохотными, невидными глазу. Чтобы сделать один кусок мыла, нужно собрать сотни тысяч, а то и миллионы пузырей. Но стоит только опустить мыло в воду, и каждый пузырь делится на миллионы новых. Вот почему оно дает так много пены. У пузырьков нет веса, поэтому чистое настоящее мыло из города тоже невесомое. Это самое легкое вещество в мире, при этом чрезвычайно ценное. Мыло, которое хранит тетушка Дорода, наверняка преподнес королю в дар после города при коронации. После этого Далекий Парус внезапно замолчал и уставился на море, погрузившись в раздумья. Несколько рыбин продолжали лениво плескаться в белой пене. Деревянная бадья болталась на волнах в целости и сохранности. Кажется, я придумал, как нам добраться до могильного острова. Далекий Парус указал на бадью. Представьте себе, что это лодочка. Какая там еще лодочка? Завопила тетушка Дорода. Так я тебе и позволила подвергнуть мое дитятко такой опасности. Я не имела в виду принцессу. По решительному виду капитана Росинка заключила, что того будет трудно переубедить. Если ты поплывешь один, как ты заставишь принца в глубокую воду поверить тебе? Принцесса раскраснелась от возбуждения. Я тоже поеду, я должна. Капитан скептически кивнул на простонародную одежду Росинки. Даже если вы доберетесь до острова, как вы докажете принцу, что это вы, что вы и есть вы? Тетушка Дорода промолчала. Она-то знала как. Мы с братом легко докажем друг другу, кто мы такие, сказала принцесса. Надо только провести испытание крови. Все равно принцесса не должна ехать, стояла на своем кормилице. Слишком опасно. Однако тон ее был уже не таким непреклонным. Думаете, если я останусь здесь, то мне ничего не грозит? Росинка указала на зонтик в руках кормилицы. Ну, конечно же, привлечем чье-то внимание, и тогда сюда явится ледяной песок и схватит меня. Даже если я не превращусь в картину, мне не сдобровать. Нет, на могильном острове гораздо безопаснее. Словом, решили отправиться все вместе. Капитан выбрал среди лежащих на берегу лодок самую маленькую. Лошади подтащили ее к кромке воды, туда, где волны лишь слегка лизали песок. Целого паруса не нашлось, но капитан отыскал пару старых весел. Затем помог принцессе и тетушке Дороде, беспрестанно крутивший зонтик, сесть в челнок. Взяв кусок мыла из города, капитан насадил его на меч, который отдал принцессе. «Как только отплывем, опустите мыло в воду», — Росинка кивнула. Далекий Парус оттолкнул лодочку. Потом, зайдя в воду до пояса, запрыгнул в нее и принялся грести изо всех сил. Челнок понесся к могильному острову. Множество черных плавников начали резать волны вокруг лодки. Принцесса, сидящая на корме, опустила конец меча с мылом в воду. Море тут же вскипело пузырями.
Пена поднялась выше роста человека и расплылась по воде пышным широким шлейфом. Заплывая в нее, обжоры утрачивали пыл и лениво тянулись за лодкой, наслаждаясь неведомой им доселе возможностью понежиться на роскошной белой перине. Росинка впервые видела рыб так близко. Животы у них были белые, а все остальное абсолютно черное. Они походили на автоматы из стали и чугуна. Но сейчас эти автоматы на время стали томными и безвольными. Лодочка рассекала спокойное море, а за ней стелилось по воде пенное покрывало, подобное улегшемуся на волны облаку. Бесчетные рыбы-обжоры собирались со всех сторон, словно паломники, пришедшие поклониться облачной реке. Иногда некоторые подплывали к челну спереди и ухитрялись цапнуть за дно, а одна даже отгрызла кусочек весла. Впрочем, и этих рыб быстро отвлекала на себя пена позади лодки, так что большого урона они не нанесли. Белое облако за кормой, блаженствующие рыбины, напомнили принцессе о рае небесном, каким он представал в рассказах священника. Берег уходил вдаль, а лодочка все ближе подплывала к могильному острову. И тут тетушка Дорода воскликнула: «Посмотрите, принц глубокая вода вроде как стал меньше ростом». Росинка пригляделась, кормилица не ошиблась. Принц по-прежнему был великаном, но казался существенно ниже, чем с берега. Он так и стоял, спиной к путешественникам, и смотрел в другую сторону. Принцесса перевела взгляд на далекого паруса, орудовавшего веслами. Он был само олицетворение силы, все его тело бугрилось мышцами, весла в руках поднимались и опускались ритмично, словно крылья, и челнок неустанно летел вперед. Молодой человек, похоже, был прирожденным моряком. На воде его движения становились свободнее и увереннее, чем на земле. «Принц видит нас!» — воскликнула тетушка Дорода. И правда, голубая вода повернулся в их сторону и указывал рукой. В глазах его читалось изумление, губы принца двигались, как будто он что-то кричал. Ничего странного, что он так удивился. Море смерти рассекала одна единственная лодка, а за ней тянулся пенный шлейф. Чем дальше он уходил от кормы, тем становился шире. Принцу-великану наверняка казалось, будто по морю плывет невесть откуда взявшаяся длиннохвостая комета. Однако вскоре мореплаватели догадались, что принц кричал вовсе не им. Около ног исполина появилось несколько человек нормального роста. Издалека эти люди казались карликами, лиц было не разглядеть, но все они смотрели на приближающуюся лодку. Кое-кто махал рукой. Когда-то могильный остров был необитаем. 20 лет тому назад, отправляясь на рыбалку, глубокая вода прихватила с собой дворецкого, учителя и еще нескольких стражников и слуг. А вскоре после того, как они сошли на остров, у прибрежных отмелей появились косяки рыб-обжор и отрезали дорогу назад. Росинка и ее спутники заметили, что принц стал еще меньше ростом. Чем ближе лодка подходила к берегу, тем ниже казалась глубокая вода. И вот до острова рукой подать. Путники разглядели человек 8 нормального роста, одетых в немудренную одежду из грубой ткани, такая же, как и была на принце. На двоих сохранилось дворцовое одеяние, правда, очень старое и изношенное. У большинства на поясах висели мечи. Островитяне высыпали на берег, а принц остался стоять, где стоял. Теперь он был всего лишь раза в 2 выше других, больше уже не исполин. Капитан налег на весла, и челнок рванулся вперед. Волны несли его, словно пара огромных ладоней, и вскоре лодочка резко остановилась, уткнувшись в прибрежный песок. Принцесса чуть не свалилась с кормы, островитяне колебались, видимо, опасаясь рыб-обжор, и все же 4 из них подошли к воде, придержали лодку и помогли принцессе сойти на берег. «Осторожно! Принцесса должна оставаться под зонтиком!» — крикнула тетушка Дорода. Она теперь так наловчилась, что вертела зонтик одной рукой. Островитяне даже не пытались скрыть удивление, они переводили взгляды с кружащегося зонтика на след лодки. Пена из мыла и рыбы-обжоры образовали широкую черно-белую полосу, соединившую остров с побережьем королевства. На берег вышел принц, голубая вода. Росту в нем теперь было не больше, чем в обычном человеке.
Он был даже ниже кое-кого из своих соплеменников-островитян. Принц чистосердечно, словно простой рыбак, улыбнулся новоприбывшим, но Росинка заметила, как сходны его движения с жестами их отца-короля. С глазами полными слез она воскликнула: «Братец, я твоя сестра, Росинка!» «Ты в самом деле похожа на мою сестру». Принц все с той же улыбкой раскрыл ей объятия, но несколько стражников заступили новоприбывшим дорогу. Некоторые обнажили клинки и посмотрели на капитана с подозрением. Далекий парус, не высказывая испуга, подобрал меч, который принцесса бросила на песок, и осмотрел его. Чтобы успокоить настороженных охранников, капитан взял меч за лезвие, а не за рукоять. Он убедился, что кусок мыла, насаженный на клинок, уменьшился всего лишь на треть. «Докажите, что это действительно принцесса», — сказал старик в изношенной и латанной, но по-прежнему опрятной ливреи. Лицо старика носило следы многолетних испытаний, однако борода была аккуратно пострижена. Даже на этом всеми забытом острове он явно старался сохранять достоинство дворцового служителя. «Да ты никак не узнаешь меня», — удивилась тетушка Дорота. «Ты дворецкий, тенистый лес, а вон там королевский учитель, открытое поле». Оба кивнули. «Открытое поле», — сказал тетушка Дорота. «А ты все такая же крепкая и бодрая, несмотря на возраст. Да и вы тоже не помолодели», — съязвила та, но тут же утерла глаза свободной рукой. Лицо дворецкого тенистого леса, однако, сохраняло свое мрачное выражение. «Мы здесь уже 20 лет и понятия не имеем, что происходит дома. Мы обязаны потребовать, чтобы принцесса доказала, что она принцесса». Он повернулся к Росинке. «Вы готовы пройти испытание крови?» Та кивнула. «Не думаю, что оно необходимо», — заметил принц. «Я знаю, что это моя сестра». «Ваше королевское высочество», — возразил дворецкий, — «таков порядок». Кто-то принес 2 маленьких кинжала и вручил один дворецкому тенистому лесу, а другой учителю открытому полю. В отличие от ржавых мечей, которые носили стражники принца, эти кинжалы сияли как новенькие. Росинка потянула руку, и тенистый лес уколол кончик ее пальца. По острию кинжала растекалась капелька крови. Открытое поле проделало то же самое с пальцем голубой воды. Затем тенистый лес взял оба кинжала и осторожно соприкоснулся окровавленными кончиками. Красные капельки, слившись, тотчас же стали голубыми. «Это и в самом деле принцесса Росинка», — объявил дворецкий. И он, и учитель поклонились принцессе. Остальные опустились на одно колено. Затем, поднявшись, отступили на несколько шагов, давая брату с сестрой заключить друг другу в объятия. «Я держал тебя на руках, когда ты была совсем малышкой», — сказал принц. «Вот такой крохой». Всхлипывая, Росинка рассказала брату обо всем, что случилось в бессказочном королевстве. Глубокая вода держала ее за руку и слушал, не перебивая. Лицо его, отмеченное невзгодами прошедших лет, но по-прежнему молодое, сохранило спокойное и сдержанное выражение. Все собрались вокруг брата с сестрой, чтобы послушать рассказ принцессы. Все, кроме капитана далекого паруса, который вдруг принялся вытворять нечто несуразное. То отбегал подальше, смотрел на принца, то возвращался, потом опять мчался прочь. Наконец тетушка Дорота ухватила его за рукав. «Я же тебе говорила, принц глубокая вода, никакой не великан», — прошептала она. «Он и великан, он и не великан», — также шепотом ответил далекий парус. «С обычными людьми ведь так. Чем дальше отходишь, тем меньше они становятся в наших глазах, правильно? А с принцем все иначе. Как бы далеко он от нас ни находился, в наших глазах он остается прежней величины. Вот почему издалека он казался исполином». Кормилица кивнула. «Да, я тоже это заметила». Когда принцесса закончила свое повествование, глубокая вода просто сказала: «Возвращаемся». Они взяли 2 лодки, принц с принцессой и ее спутниками поплыли на челноке, остальные 8 сели в лодку побольше, ту самую, что доставила принца со свитой на могильный остров 20 лет тому назад. Большая лодка протекала, но на короткий период ее хватит. Они поплыли в пенном шлейфе, оставленном челноком принцессы. Хотя пена и улеглась, немного утратившие резвость обжора не проявляли желания что-нибудь отгрызть. Время от времени лодка или весло натыкались на какую-нибудь
рыбину, но та лишь лениво отплывала прочь. Парус на большой лодке более или менее сохранился, поэтому она плыла первой, прокладывая челноку дорогу сквозь косяки обжор. «Дитятка, думаю, надо бы снова опустить мыло в воду, на всякий случай», промолвила кормилица, опасливо поглядывая на колышущуюся массу рыбин. А то вдруг они проснутся. А они не засыпали, просто разнежились и не хотят двигаться. Мыла у них осталось не так уж много. Не хочу тратить попусту. И в будущем стану мыться каким-нибудь другим. Кто-то на большой лодке крикнул: «Там солдаты!» На берегу показался отряд конников. Он устремился к песчаной полосе, словно темный прилив. Латы и оружие сияли на солнце. «Продолжаем путь», — сказал принц «Глубокая вода». «Но они же нас убьют!» Кровь отхлынула от лица Росинки. «Не бойся», — промолвил принц и легонько погладил ее руку. Росинка посмотрела на старшего брата. Она уже поняла, что он гораздо лучше нее подходит для престола. Ветер дул попутный, поэтому обратный путь занял намного меньше времени, несмотря на то, что рыбы-обжоры постоянно терлись о борта. Как только лодки достигли берега, всадники окружили их плотной стеной. Росинка и тетушка Дорода не на шутку испугались, но капитан Далекий Парус, человек более опытный, немного расслабился. Он заметил, что солдаты оставили мечи в ножнах, а пики держат вертикально. Что еще важнее, он разглядел их глаза. Всадники носили тяжелые доспехи, так что только глаза и были видны, и смотрели они не на беглецов, а на бедный след на поверхности моря, кишащего рыбами обжора. В глазах всадников не было враждебности, только благоговение. Командир всадников спешился и подбежал к приставшим лодкам. Мореплаватели вышли на берег, свита принца обнажила мечи и встала между офицером и королевскими особами. «Это принц Глубокая вода и принцесса Росинка. Оказывайте подобающее почтение», — сурово обратился дворецкий тенистый лес к офицерам. Тот опустился на колено и склонил голову. «Мы знаем, но нам приказано догнать и убить принцессу. Принцесса Росинка — законная наследница престола, а Ледяной Песок — изменник, цареубийца и отца-убийца. И вы еще слушаетесь его приказов? Мы тоже так считаем, вот почему и не станем выполнять его повеления. Но принц Ледяной Песок вчера взошел на престол, и мы теперь не знаем, кому подчиняться». Тенистый лес хотел сказать еще что-то, но Голубая вода шагнул вперед и остановил его. Затем обратился к офицеру. «Почему бы вам не проводить нас, принцесса, во дворец? Там мы встретимся с Ледяным Песком лицом к лицу и решим наши споры раз и навсегда». Король Ледяной Песок праздновал свою коронацию в самом роскошном зале вместе с теми министрами, которые присягнули ему на верность. В разгар пира прибыл гонец с вестью. Принц Глубокая вода и принцесса Росинка во главе армии стремительным маршем приближаются ко дворцу и будут здесь через час. Шум пиршества мгновенно стих. Глубокая вода? Ну как же ему удалось пересечь море? Он что, крылья отрастил? Еле слышно пробормотал Ледяной Песок. Однако, в отличие от остальных собравшихся, на его лице не выразилось ни страха, ни удивления. «Не бойтесь, армия не станет слушаться их, пока я жив». Остроглаз. Живописец вынырнул из тени. Он по-прежнему кутался в серый плащ и выглядел еще более хлипким, чем раньше. «Остроглаз, возьми волноснежную бумагу и кисти и скачи навстречу глубокой воде. Увидишь, нарисуй, ничего сложного. Даже близко подходить не понадобится. Ты хорошо рассмотришь его, стоит ему только появиться на горизонте. Слушаюсь, мой король». Остроглаз коней тихонечко, словно крыса, шмыгнул из зала. А принцесса? «Девчонка, ну что она мне сделает? Я этот зонтик у нее вырву и выброшу». Ледяной Песок поднял свой кубок. Празднество окончилось отнюдь не так шумно, как начиналось. Министры разошлись с озабоченными лицами, и в зале остался один Ледяной Песок. Через некоторое время вернулся Остроглаз. Сердце Ледяного Песка забилось быстрее, но не потому, что живописец явился с пустыми руками и выглядел как-то не так. Вид у того был, как всегда, смиренный и настороженный. Нет. Ледяной Песок забеспокоился, потому что услышал шаги Остроглаза. Раньше художник двигался совершенно бесшумно, как мышка. Сейчас же эхо его шагов отзывалось в пустом зале гулко, словно удары растревоженного сердца.
Я видел в принце глубокую воду, потупившись, проговорил Остроглаз, но не смог его нарисовать. Так что, у него действительно есть крылья? Холодно осведомился Ледяной Песок. Даже если бы и так, я все равно смог бы запечатлеть его на полотне. Я смог бы нарисовать каждое перышко на его крыльях, от настоящих не отличишь. И все же, мой король, правда страшнее. Принц не подчиняется законам перспективы. Чему-чему? По законам перспективы объекты, находящиеся дальше от наблюдателя, кажутся меньше, чем те, что вблизи. Меня обучали западной манере живописи, а в ней четко соблюдаются принципы перспективы. Я не могу изобразить принца. А есть ли школы живописи, где не придерживаются этих правил? Есть, мой король. Взгляните на эти восточные изображения. Остроглаз указал на развернутый свиток, висящий на стене. Изящными легкими мазками на нем были нарисованы пейзажи, словно сотканные из пустоты, воды и тумана. Их стиль резко контрастировал с сочными, насыщенными тонами масляных картин, висящих рядом. Видите, изображение на свитке не подчиняется законам перспективы, но я никогда не учился восточной манере живописи. Мастер Эфир отказывался обучать меня этому искусству. Наверное, предвидел сегодняшнее событие. Убирайся! Лицо Ледяного Песка оставалось непроницаемым. Конечно, мой король. Глубокая вода скоро прибудет во дворец. Он убьет меня, он убьет и вас. Но я не стану покорно дожидаться смерти. Я сам покончу с собой. Это будет истинный шедевр. Остроглаз покинул зал, снова двигаясь бесшумно. Ледяной Песок созвал стражников. «Принесите мне мой меч». Снаружи донесся топот копыт, сперва еле слышный, затем, подобно раскатам грома. Подкатившись к самому порогу дворца, грохот внезапно стих. Ледяной Песок взял меч, встал и вышел из зала. Он увидел, как глубокая вода поднимается по ступеням дворца, а следом Росинка и тетушка Дорода с зонтиком. На плацу тесными рядами выстроилась армия. Солдаты молча и недвижно ожидали, не высказывая поддержки ни одной из сторон. Когда Ледяной Песок увидел брата в первый раз, тот показался ему вдвое выше обычного человека, но, приближаясь, глубокая вода уменьшался в росте. В мозгу новоявленного короля вспыхнули детские воспоминания более чем 20-летней давности. Уже тогда Ледяной Песок знал, что в водах, прилегающих к могильному острову, завелась рыба-обжора, и тем не менее он с хитростью заставил брата отправиться туда. В то время их отец-король заболел, и Ледяной Песок сказал, что около острова водится некая рыба, жир которой способен вылечить его. Глубокая вода, обычно весьма осторожный, поверил братишке, отправился на остров и не вернулся обратно, как и задумывал Ледяной Песок. Последний очень гордился, считая эту уловку самой удачной в своей жизни. Никто в королевстве не ведал правды. Мысли Ледяного Песка вернулись к настоящему. Глубокая вода уже стоял на верхней площадке лестницы у самых дворцовых дверей. Ростом он был с обычного человека. «Брат мой, — проговорил Ледяной Песок, — я рад видеть тебя и Росинку. Но вы, конечно же, понимаете, что это мое королевство, и я в нем король. Ваш долг немедленно принести мне присягу». Глубокая вода положил ладонь на рукоять своего ржавого меча, а другую руку обвиняющий простер в сторону Ледяного Песка. «Ты совершил тяжкие преступления». Тот усмехнулся. «Остроглаз, может, и не способен тебя нарисовать, братец, зато мне не составит труда проткнуть тебя насквозь». И обнажил клинок. Оба соперника одинаково хорошо владели искусством фехтования, но поскольку глубокая вода не подчиняется законам перспективы, Ледяному Песку было трудно точно оценить расстояние до противника. Поединок длился недолго. Меч глубокой воды пронзил грудь брата-узурпатора. Ледяной Песок покатился вниз по каменным ступеням, оставляя на них кровавую дорожку. Солдаты разразились ликующими возгласами и поклялись в верностью принцу глубокой воды и принцессе Росинке. Пока братья бились, капитан Далекий Парус повсюду разыскивал Остроглаза. Кто-то сказал ему, что живописец закрылся в своей мастерской в глухом закоулке дворца. У двери стоял только один стражник, служивший раньше под началом капитана Далекого Паруса. Он вошел туда час назад, доложил стражник, и с тех пор не выходил. Капитан вышиб дверь и ворвался внутрь. В мастерской на мольберте стояла только что оконченная картина.
Краска даже еще не высохла. Автопортрет Остроглаза, настоящий шедевр. Картина напоминала окно в иной мир, из которого Остроглаз взирал на этот. Хотя чуть задравшийся уголок белоснежной бумаги показывал, что это всего лишь живопись, капитан предпочел не смотреть в пронзительные глаза нарисованного человека. Далекий парус огляделся и увидел на стене другие портреты – короля, королевы и верных министров. Тут же висел портрет принцессы Росинки. Казалось, будто красота девушки на картине озаряет темную мастерскую небесным светом. Взгляд нарисованной принцессы, проникнув в самую душу капитана, опьянил его. Но в конце концов далекий парус пришел в себя, снял портрет со стены, вырвал из рамы и, скотав, поджег еще не догоревшей свечой. Пламя принялось пожирать картину, и в это время в мастерскую вошла настоящая принцесса. Одета она была во все то же простое платье и крутила над головой зонтик. «А где тетушка Дорода?» – спросил капитан. «Я велела ей оставаться снаружи. Я кое-что хочу сказать тебе одному». «Вашего портрета больше нет», – далекий парус указал на дымящуюся горстку пепла на полу. «Зонтик больше не нужен». Принцесса стала вращать зонтик медленнее, и тот начал издавать соловьиные трели. По мере того, как купол опадал, трели становились громче и противнее, пока не превратились в воронье карканье. Последнее предупреждение перед приходом смерти. А потом зонтик закрылся, каменные шарики резко стукнулись друг от друга. С принцессой ничего не случилось. Капитан, смотревший на нее во все глаза, испустил глубочайший вздох облегчения. Переведя взгляд на кучку пепла, он сказал: «Как жаль, портрет был прекрасен. Мне бы хотелось, чтобы вы увидели его, но медлить было нельзя. Да, он был очень-очень хорош. Лучше меня самой? Это и были вы сами». Принцесса достала 2 кусочка мыла из города, она выпустила их из пальцев, и невесомое, как перышко, белое мыло поплыло в воздухе. «Я покидаю королевство», — сказала Росинка. «Хочу плавать по морям. Пойдешь со мной?» «Как покидаете? Но ведь принц Глубокая Вода уже объявил, что завтра состоится ваша коронация. Он от всего сердца поклялся помогать вам». Принцесса покачала головой. «Мой брат будет гораздо лучшим правителем, чем я. К тому же, если бы не заточение на могильном острове, то законным наследником престола назначили бы его. Когда брат станет королем, он будет всходить на башню дворца, и оттуда его сможет видеть все королевство. А я не хочу становиться королем. Мне гораздо больше нравится на открытом воздухе, чем во дворце. Не хочу прожить остаток жизни в бессказочном королевстве. Хочу туда, где есть сказка. Такая жизнь полна трудов и опасностей, а я не боюсь». Свечи словно разгорелись с новой силой, так засверкали глаза Росинки. Далекому парусу показалось, что все вокруг снова озарилось ярким светом. «Я тоже не боюсь, принцесса. Я последую за вами на край света и на край моря. Тогда мы будем последними людьми, покинувшими королевство». Принцесса протянула руку за плавающими в воздухе кусочками мыла. «Мы поплывем на парусной лодке. Да, под белоснежными парусами». На следующее утро люди, вышедшие на берег, увидели на море белый парус. За ним облаком стелился длинный пенный шлейф. Лодка, освещаемая лучами восходящего солнца, направлялась прочь от берегов королевства. Никто так и не узнал, что потом стало с принцессой Росинкой и капитаном Далеким Парусом. Собственно говоря, королевство больше никогда не получало вестей из окружающего мира. Принцесса забрала с собой 2 последних куска мыла, а без него невозможно было прорваться сквозь барьер рыб, обжор. Впрочем, никто и не жаловался. Народ привык жить без забот. После этого случая в бессказочном королевстве больше не происходило ничего, о чем стоило бы слагать легенды. Но иногда, поздней ночью, кое-кто все-таки рассказывал предания, которые были не совсем преданиями. Повествователь воображал дальнейшую жизнь Росинки и Далекого Паруса. Каждый представлял ее себе по-разному, но все сходились на том, что принцесса и капитан посетили много экзотических таинственных земель, побывали на континентах, таких же обширных, как море. Они жили долго, странствуя и нигде не останавливаясь, но куда бы ни забрасывала их судьба, они были счастливы вместе.